мой Бог творит чудеса. Там, где люди поставили точку, там, где вера чуть больше горчицы зерна, а проблемы как будто бездонная бочка, где надежда сверкает слезой на щеке, где стоят на коленях в молитве. Всем ветрам, обстоятельствам всем вопреки, где свершают духовные битвы. А мой Бог, Он творит чудеса даже там, где не видно рассвета, где видна лишь повсюду кромешная тьма, но в надежде ждет сердце ответа. Там, где люди в ответ говорят вам «Увы», а Господь говорит «Только веруй, силен Он развязать все тугие узлы и восполнить утраты через меры». Там, где солнце погасло, Он вновь свет зажжет и заменит Он слезы на радость. Тот, кто с Ним не утратит, лишь только найдет, может ждать, вам чуть-чуть лишь осталось. Вы знакомы с тем Богом, кто творит чудеса? Если да, почему ж вы в унынии? Почему потускнели в печали глаза? Где же радость свою вы забыли? А ведь Бог, Он творит чудеса, Он все видит и вас понимает. Даже если победа еще не видна, знайте твердо, Бог не опоздает. Знайте, Бог, Он творит чудеса, и в жизнь вашу придет тоже чудо. Кто вполне свою жизнь посвятил для Христа, чудеса Его видит повсюду. И придет в вашу жизнь долгожданный рассвет, и утрет Бог все слезы печали, и придет в свое время небесный ответ, лишь бы только вы ждать не устали.